А сейчас продолжение проекта «Истории красноярских брендов». Сегодня мы расскажем о том, как строился поселок Удачный, как там приняли первых жильцов и о том, как компания, благодаря которой он появился, пережила кризис. Слово Яну Ермешова. Здравствуйте! Вы смотрите «Истории красноярских брендов». Мы продолжаем рассказ о компании, благодаря которой в Красноярске началось организованное малоэтажное строительство и появились два бренда – «Сосны» и «Удачный». И мы добрались в нашем повествовании до 2007 года. Тогда на этом месте все было по-другому. Примерно вот так. Возведение первых таунхаусов в Красноярске только начиналось. Через пару лет формат таунхауса приживется во многих красноярских малоэтажных поселках, а в 2007-м это новинка, которую еще предстоит продемонстрировать будущим жильцам. Самый первый дом, вот мы как раз проходим мимо него, с него все начиналось. Вот дом номер 5, корпус 11-12. Здесь как раз вот мы и тренировались на расцветках, фасады, отделка. Все эти ограждения. Первый дом он более дорогой, более дороже с точки зрения, так сказать, вложенных в этот дом сил, средств, мыслей. Так совпало, что и первые жильцы заселились именно в этот дом. Но это было позже. А пока не было никаких коммуникаций, надо было все строить без копейки государственных денег, только частные инвестиции. Удалось восстановить 6-километровый коллектор и добиться получения дополнительных электрических мощностей. Я считаю так, что со строительством микрорайона Удачного и Сосен у жителей прилегающих здесь вот домов, тех, кто живет, кто построил свои дома, кто здесь живет, у них повысится надежность в электроснабжении. Потому что 9 лет мы занимаемся строительством инфраструктуры. Не только внутренней, но и внешней. Электричество, трансформаторные подстанции, водопровод, сети канализации, слабые токи, наружное освещение. В 2007-м выбирали – строить сначала инфраструктуру, а потом дома, или возводить все вместе. Пошли по второму варианту. Тогда казалось, что это просто бизнес-решение. Время показало, что это определило судьбу Удачного. В кризис 2008 года такой подход в какой-то мере уберег проект от замораживания. То есть у меня в компании была настоящая битва за инвестиции в Красноярский край. Бросить все, уйти, бросить технику, бросить людей, это нереально было. То есть практически вот в кризис мы сохраняли весь коллектив. Темпы строительства, наши покупатели не видели, что темпы строительства резко упали. Но даже в кризис мы все вели строительство. У нас кризис, стройка шла, мы ее не останавливали. Пытались зарабатывать. Мы продолжали строить заборы, мы чистили дороги у города. Какие-то деньги, но попадали для того, чтобы сохранить коллектив. Строительство – это первая отрасль, которая страдает в кризис. Тогда в Красноярском крае темпы возведения жилья упали почти в 2 раза. Из планируемых 1,5 миллиона ввели 850 тысяч квадратных метров. Но в то же время, как ни странно, доля малоэтажного жилья в общем объеме увеличилась. Темпы строительства стали расти в 2010-м. Именно тогда Удачный стал похож на тот проект, который был задуман. Когда впервые мы построили бульвар, впечатление от бульвара было вот как такая вот красота, такое вот райское местечко находится среди свай, среди стройки, строительной техники и шума, как такового строительного шума. В этом году мы посадили новые туи, причем такие интересные растения с таким витком. С каждым годом мы будем привносить какую-то изюминку. Некая загадка для наших будущих жителей, что будет в следующем году. Бульвар заканчивается озером. Оно появилось в поселке, можно сказать, случайно. На его месте должен был быть детский сад. Но когда занялись проектом, выяснилось, чтобы его построить, надо соблюсти нормы по отчуждению территорий. Проще говоря, от детского сада до ближайшего здания должно быть строго регламентированное расстояние. И получалось, что не было бы вот этого дома слева от меня, ни вот этого дома справа, ни половины бульвара. Поэтому решили, что детские учреждения будут частными, разместятся в 6-этажках, а здесь будет озеро, а над ним кафе. Под нами глубина 9 метров, на середине глубина достигает 13,5 метров. Здесь плавает форель, здесь плавают карпы. Осетров тоже здесь видели. Июль 2011 можно назвать временем утверждения бренда «Удачным». Это дата первого новоселья. С момента начала строительства прошло 4 года. Вечером едешь, в окнах горит свет. Одно дело, едешь, темные дома стоят, хоть вот зажигай в них лампочки, чтобы они живые были. У нас макет, который мы поставили, специально были с подсветкой домов, чтобы создать эффект жилых домиков на макете. А здесь едешь, и ночью горит свет, великолепно. Дети бегают, дети гуляют. Они же здесь хозяева этого поселка. Их не выгонишь из зоопарка, на детских площадках. Замечательно.
Сейчас строительство продолжается. Заканчивается возведение торгового центра и второй очереди таунхаусов. Строятся 6-этажные дома. Кстати, говорят, что почти все места в них уже раскуплены или забронированы. Технологии дошли до того, что дом становится реальностью за полгода. Окончательно строительство «Удачного» планируется завершить в 2014 году. Будет ли после этого еще один малоэтажный бренд, пока неизвестно. Но можно уже сказать смело, в отличие от русской пословицы, первый бренд вышел не комом. Ян Ермешов, Сергей Кашин, Игорь Лобакин, Станислав Волков, Дмитрий Котько. История красноярских брендов. Идеал создать европейского уровня поселок. Я же не говорю американо-канадский. Европейский уровень. Чтобы все было ровно, чтобы все было аккуратно, чтобы все было чисто. Ровно, чисто, аккуратно. И красиво.